Добрий день. Сьогодні ми проводимо черговий єдиний день інформування, який присвячений цього разу 28 й річниці Чорнобильської катастрофи. Відповідно до цієї дати прийнято доручення виконуючої обов'язки голови держадміністрації від 15 квітня No170367-14. Цим дорученням розроблено певні заходи, тож 26 квітня буде проведено молебень. Та попадання кітів до пам'ятного знаку Чорнобильської катастрофи. У загальноосідніх закладах проводяться уроки мужності та патріотизму для дітей з метою їх патріотичного виховання. З 15 по 26 квітня проводяться медичні огляди ліквідаторів владі на Чорнобильській АЕС та громадянам, які встановлено статус. Ці огляди проводяться на базі консультативно-дорадчого центру. Центральної районної лікарні спеціалістами обласної клініки імені Мечникова. Протягом року також відвідуються учасники ліквідації аварії, їм надається матеріальна допомога. А більш детально про эти старинки истории Чернобыльской катастрофы нам расскажет член Техардской районной организации Всеукраинской громадянської организации Союз Чернобыль Украины Дніпропетровської области Карденкова Василь Павлович. 25 апреля 1986 года, это пятница, должны были остановить четвертый блок Чернобыльской АЭС. Как всегда, в период остановки какого-то блока проводятся эксперименты. На этот раз главным экспериментом должно быть, как официально называется, выпих ротора из турбины, из действующей станции. Уже трижды такие эксперименты проводились, они оказались неудачными. Четвертая попытка. Там очень много сложных технических, химических, технологических и прочих. Я скажу проще, в самом таком простом виде. Для того, чтобы произвести этот выбег ротора, нужно было уменьшить мощность. 2000 мегаватт, рабочая мощность, нужно было его снизить где-то до 700. Когда снижаешь эту мощность, то отключается система водоохлаждения и некоторые элементы защиты. Когда снизили до 700, отключили и охлаждение, и соответствующую систему, мощность стала падать. Доходит до критического уровня, 360, когда нельзя, иначе она пойдет в разброс. Начали всеми силами поднимать эту мощность. Мощность поднимали, а система защиты и водоохлаждения не сработала. Мощность росла, естественно, пошла непредсказуемая ситуация, необратимые процессы, неконтролируемая реакция, которая привела к взрыву. Взрыв был достаточно мощный. Некоторые ценят от 300 до 500 бомб типа Керосимской. Это самое маленькое, что есть в арсеналах ядерного рынка. Сейчас уже есть мегатонного класса бомбы. Село крышу. Она весила 2000 тонн, Подняло ее на 20 метров, она перевернулась и ребром упала на кромку реактора. И далее пошли все эти процессы. Причем она, вот эта ситуация вышла из-под контроля не только на четвертом блоке, а рядом был третий, он находился на одном фундаменте, что тоже категорически запрещено. И все эти выбросы горячие попали на крышу третьего блока. Там должна быть несгораемая какая-то смесь. На самом деле, как у нас принято, все было покрыто битумом. То есть начался пожар там. Да, крыша начала гореть. Вполне ну, понятно, что сигнал соответствующим пожарам приехали, в том числе и на этой станции. Затем из Припяти, из Чернобыля, из Киева. В 4 утра пожар удалось локализовать, а к 6 погасить пожар но реакция как там была так и есть 300 тонн топлива из них сразу выплеснулось где-то в пределах 20 тонн все остальное было там. и вся эта масса начала проникать в том числе и в толщу земли. Это грозило уйти в подводные ну, подземные воды и это могло парализовать водоснабжение полукраины, по крайней мере. Реакция какая? Как всегда у нас, вроде бы ничего не произошло. Даже 1 мая была демонстрация, помните, Чербицкий по распоряжению Горбачева вывел даже своих внуков. Но обманывание обманывание, ситуация была достаточно серьезная. И первые замеры, которые провели после аварии, два прибора там работали, один раздавили там, под обломками, второй был 1000 рентген, он сразу же выключился, кстати, сгорел. Там потом уже определились, что в Оренкен было 8 тысяч. Это вообще катастрофа. Вполне понятно, что было замечено это радиоактивное облако во многих странах. В целом 14 государств подверглись этому радиоактивному заражению. Первыми подняли шум скандинавы. Дело в том, что в Скандинавии, я долго изучал эти страны как противника, я их полюбил и сегодня люблю. Швеция, Норвегия, Финляндия. Они первыми обнаружили радиоактивное облако. Дело в том, что могу я позволить себе несколько лирических таких отступлений по ходу нашего сегодняшнего рассказа. Там здравоохранение базируется на трех китах. Первое. Создание безупречной экологической обстановки. Поэтому они первые обнаружили. Второе. Забота о здоровье здорового человека. Там правило, когда здоровый человек приходит к врачу. Или врач посещает здорового человека. Вы можете представить себе у нас. У здоровый человек сейчас придет к трем годам или еще кому-нибудь. Его выгонят оттуда. Или пригласит врача к здоровому человеку. И только третье лечение тех, которые там подверглись какому-то заболеванию. Так вот они первые обнаружили, первые стали бить тревогу. Вполне понятно, что была создана правительственная комиссия, мы были из, Черпины, из Киева. Многие были специалисты заняты и решили, решали, что делать. Вариантов много, как всегда, все знают, что делать, как делать. Сначала был вариант такой, какой сегодня у нас э, осуществляется на Чернобыльской станции, о чуть позже поговорим. Но затем все-таки решили, что создавать просто вокруг этого четвертого блока, создавать саркофаг. Сразу же в те же дни, 27-28 апреля, началась эвакуация. Около сотни сел было эвакуировано, причем люди уходили иногда даже в своих домашних халатах. Он сказали, тут временно, потом вы туда вернетесь ни с собой не ни брать ничего, ни тем более там домашний скот, птицу и так далее. Потом, уже когда я там был, по некоторым селам можно было увидеть там бродящих кур, собаки. Примерно так, как у нас в городе их сейчас. Причем э, для собаки главная маленькая такая деталь, чтобы она имела своего хозяина. Они прибивались к нам в эти частям, некоторые, так сказать, приближали к себе этих собак, водители. Наверное, вот у нас там был приучил, она, конечно, автопарка не было, она караулила его машину. Затем, когда кончился срок командировки, я не знаю, как он прощался с этим животным, потому что они очень преданные. Маленький тоже эпизод, когда на Камчатке наша одна экспедиция работала, приехали туда летом, а в зиму была очень сложная ситуация, а там без собак не обойтись, и они уехали, а собак оставили. И когда весной приехали, эти, ну, естественно, верную гибель, но когда весной приехали, собаки бросились к ним с радостным лаем. Людям было стыдно за то, что они предали животных. 5 миллионов гектаров земли было подвергнуто заражению, и сразу была определена зона отчуждения, 30-километровая зона, и вполне понятно, что он сразу стали Мобилизовывать прежде всего пожарных, военнослужащих, как наиболее мобильная такая подготовленная группа, призыв из э, запаса, началась эпопея ликвидации последствий ядерного взрыва. Я узнал одним из первых о этой катастрофе. Почему? Еще одно лирическое отступление. Дело в том, что на Яворском полигоне, это Прикарпатский округ, Проводился сбор высшего руководящего состава вооруженных сил СССР. Руководил этим сбором министр обороны, маршал Советского Союза Соколов. Кстати, наш земляк, он родился в Евпатории. И один из маршалов, который дожил до 101 года. Прошел всю войну. 25 числа должен был из политуправления выступать начальника политуправления в этой политической ситуации в регионе. Прекрасный человек. Великолепный политработник, но страшно боялся начальства. Он сам генерал, а любого генерала увидит, он дрожал. Ну, вот такая ситуация. Долго думали, думали, выбор пал на мне. Я должен вот этому руководящему составу вооруженных сил, это генеральный штаб, министерство обороны, ловкомые вида вооруженных сил, командующие фронтами, округами, флотами. То есть серьезная организация, серьезная публика. Ну, у каждого человека, наверное, бывает звездный час. Я посчитал это за честь. Обычно выступаю без текста, там перед этой тоже аудиторией. И у нас был материал залпа, поскольку я готовил этому генералу материал. И вывод должен быть такой, что ситуация сложная, напряженная, и требует внимания командиров политорганов, первичных партийных и так далее организаций. Я вывод сделал несколько другой. Я сказал о том, что четко обнаружилась тенденция активизации националистического движения. И если динамика будет такой, то мы сможем потерять не только величину, но и всю Украину. Это был 1986 год. Это был руководящий состав вооруженных сил. Зал загудел. И генерал Волкогонов, это мой начальник, я его хорошо знал. Почему? Потому что когда Петрозовский служил, он приезжал туда, ему там делали операцию пентицита, и мы три дня ходили, к нему слушали его эссе о марксизме. Он задал вопрос, говорит, полковник, не слишком ли вы мрачную погоду прогнозируете по военно-политической обстановке? Я ему ответил, говорю, что мы, лекторы, как гидромедцентр, мы только прогнозируем погоду, а делают ее совершенно другие силы. Военно-политическую, не в последнюю очередь те, которые сидят в зале. Тишина, больше вопросов не было. На перерыве начальник Галупура, генерал Армелизичев, Через адъютанта приглашает начальник политукраления у меня к себе. Ну, тот начальник побледнел и на мне, что ж ты наделал, там, Ростак, раз так, раз это, кто тебе позволил и так далее. Заходим в кабинет к Лизичеву. Он спрашивает, ну что, товарищ Панкратов, маленькая пауза. Ну, тут все, конец жизни всем. Еще раз помню. Ну, говорит, что? Говорит, хороший у вас лектор. Смелый. Неординарно мыслит, Такие сегодня нужны. Ну тот воспрянул, говорит, мы так таких воспитываем, что вода, ну, пошло, пошло, пошло поехал. Это было в пятницу. А в субботу должно быть 10 часов подведения итогов в окружном доме цару. Затем с 11 до 12 концерт ансамбля песни и пляски Прикарпатского при округа. Обед и разлет по своим гарнизонам. Ну, генералы, они что же люди. В пятницу вечером сели, хорошо там посидели. Кто в 12, кто позже. Расположились по своим там финским домам. Там они располагались. Министр обороны жил в домике командующего в Альборе. И вдруг, где-то около двух часов, тревога. Все думали, что учебный, там, мало ли что, но затем пришла четкая, кстати, сказать, команда четко указали, что серьезная авария на Чернобыльской станции, всем быстро по местам. И такой паники у генералов я в жизни своей больше не видел, потому что им нужно было с Явровского полигона, это где-то в 25 километрах от Львова, нужно было добираться с Книлов, где там на парах стояли самолеты, они не вылетали никуда. И кто на чем? Кто в грузовой машине? Кто там гражданскую какую-то взял в офицер, Паники все добирают славу львов и разлетелись по своим местам. Первая группа войск Прикарпатского округа ушла сразу же в апреле, где-то числа 28 -го. Я был во второй, с конца июля и до октября. Что сразу бросилось в глаза? Мы жили в Деброво, все, кто из Днепропетровской области, их база была в а у нас Деброво не в самом Тиброво, а в лесу разбили палатки, там, естественно, стали устанавливать кухни, место прорывания и так далее, и так далее. Чем занимались? Ну, прежде всего, это радио, радиологическая разведка. <coughs> На машине офицер, дозиметрист и водитель. И выезжали по соответствующего маршруту. Одежда АЗК это прорезиненная, Поначалу противогаз, но оказывается противогаз никакого ну, воздействия или положительного не является. Почему? Потому что противогаз предназначен для борьбы против отравляющих веществ. Это предприятие, люзи, Зарин, заман, табун и многие другие газы. А на радиацию он практически не действует. Все равно шляпу один, что это резина, но дышать противогазом вообще невозможно. Поэтому одевали, так сказать, шляпы чуть, -чуть там и завязывали, так сказать, платками, кто как. В машине выезжали через определенное а, расстояние. Делали, то есть делали радиоактивный след, какой он и уровень заражения, чем и так далее. Ну, вполне понятно, что это лето, жара, выдерживать было трудно, два часа, затем небольшой перерыв, снова путь. Это разведка. Следом шли, когда мы разведывали определенные очаги заражения, шла группа по дезактивации всего, что там находилось. Строения, колодцы дегазации, дезактивации техник, которая была дороги. И поначалу кто-то додумался, что надо асфальт снимать, почему? Потому что асфальт аккумулирует себе радиоактивное заражение. Сняли там несколько километров, щебенка, глина, дождь прошел, никакая машина там не пройдет. Остановить. Много таких вещей было. Потом оперативной информации поступала тоже на турбогенератор, на других там... В шлангах охлаждения нашли какую-то ткань, чем-то пропитанную. Случайно солдат нес со спиртом ведро, чтобы там, дескать, улучшить там состояние. Значит, проверили эту ткань, она загорается от малейшей спички. Как это не, там не сгорел весь турбинный зал, неизвестно. Ну, там в море чего-то, происходило. Заниматься приходилось многим, в том числе и вот этими всеми делами ходить вместе с теми, кто проходил дезактивацию, дегазацию техники, разведка. Многие вещи тоже были непонятные. Прибывали люди, призванные из запаса. Одна группа прибыла, смотрю, ликвидатор выносят на носилках. Его взяли, выписали из больницы, он в шинах находится. То есть никто не думал, где и как, и чего, какие люди. Приходилось отправлять. Решались многие вопросы, там, кто там сын родился, вот там кто-то, кто-то умер, многие другие вопросы. Самый серьезный вариант был у меня, когда в начале августа наша тоже вертолетная группа сбрасывала свинец, блоки свинца, там соединение бора, мешки с песком, Сначала первый вариант был, когда на парашютах, на большой высоте, но не всегда попадали куда нужно. Эти все грузы падали где-то там рядом. И были случаи смертельные даже, когда на людей это попадало. Затем пошел другой вариант, когда зависали на высоте где-то 50-60 метров и сбрасывали с вертолета вот эти все блоки, там мешки и прочее. В первом же полете один штурман из одного экипажа учинил истерику категорически, там все, это смертельное, там то все, ну действительно, тут была очень высокая. Пришлось, естественно, я полечу с вами. Накидали туда эти и блоки, и мешки с песком, там что еще. Вот. В кабине привязали к какому-то кронштейну капроновый, такой, капроновая веревка, Обвязали вокруг этого самого, потому что там, когда аппарель опускается, те, которые хвостовой часть, они падают сами, остальные надо было выталкивать. Ну, чтобы сам не вылетел, вот привязывали себя таким тросом капроновым, Капрону. Где-то, я не знаю, полторы-две минуты висели мы там. Вернулись обратно, замерили радиацию, она зашкаливала. Оставили на фоне. Это э, такой термин, когда тебя не пускают э, в пределы 30-километровой зоны. То есть считалось вроде бы там безопасность, когда фон там тоже был. И это не учитывалось в твоих там командировочных делах. Это еще не считался, что ты находишься на ликвидации. Это самая неприятная такая вещь была. Вроде бы там в Чернобыле, а ты вроде бы нигде. Ну и занимаешься чем там? Что-то строишь, парки, там, кухню, свальные помещения, потому что уже дело шло к зиме. Это неприятно было для всех. И многие, когда заканчивался, допустим, у него срок командировки, он уже получил предельную дозу, а его сажали вот на это, так называемый, на фоне, он сидел. Пока не придет сменщик, второго там не отпускали. Получили за предельную дозу, через два дня нас отправили в госпиталь в Львовский. Те экипажи, которые были, я вместе с ними, из госпиталя отправили шкло, санаторий прекрасно, может, потом он был военный, там прекрасная э, и природа, на вода знаменитая, э, с из Тросковца. 18 дней мы там пробовали, вернулся обратно. Занимались практически всеми теми же делами, уже начинали готовиться к зиме, строили капитальные помещения для личного состава, для отдыха, э, для столовой, там, ну и все-все-все, что нужно для, для жизни и быта. Поначалу, разумеется, не было и такого толкового учета, кто сколько получил этих рентген. Давали вот эти японские карандаши, утром их выдавали работники особого отдела, вечером забирали, они же и записывали, сколько мы не знали. Вот. Но потом уже перестали и этим заниматься. Поначалу не было такого, чтобы... После того, как ты пришел из зоны заражения, получил соответствующую дозу, меняли амбунирование. Поначалу этого не было, потом стали. Сменяешь, снимаешь старую, в которой ты был, ее в сирку отдавали, в том числе вот, наши работали вот в, такой, в такой бане, такой прачечной. И белье, естественно. Потом пришло новое амбунирование, пропитанное определенным составом, которое значительно снижало уровень заражения. Ну, в принципе, до, по октябрь месяц по 10 числа заканчивалась уже эта командировка, вернулись обратно. Если говорить о наших чернобыльцах, Печхатского района, то у нас их было более 400, точную цифру никто не знает. Сейчас осталось, осталось менее 300. Может быть, Светлана, не надо на меня тут скажет, чтобы было точно цифры. 357. Было 210 ликвидаторов, 66 уже ушли в лучшие из миров. То есть треть в цветущем возрасте покинула нашу землю. Из них чуть больше сотни первой и второй категории. Это наиболее как пострадавшие люди. Что нужно сказать? Многие из нас, прежде всего, я имею в виду континента, были и водителями, и строителями, и поварами, и вот работали в прачечной. Многие из них были и полный комплекс сальцев времени, некоторые, какую-то часть, но, ну, по крайней мере, они выполнили свой долг. Что сегодня беспокоит, волнует? Мы благодарны нашему руководству страны за то, что обеспечена социальная защита по многим вопросам. Речь идет о 50% скидке льготах на коммунальные услуги. Есть выплата компенсации за рациональное питание. Это вторая категория 154 гривни, да, 308 первая категория. Еще один момент хотелось бы. Сейчас при новом руководстве э, есть много таких интересных задумок. Одна из них – мы хотим и уже начали писать книгу о чернобыльцах. Но, по крайней мере, чтобы те люди, которые будут после нас, хотя бы немножко помнили, немного знали. Я думаю, что и здесь, и депутатский корпус, есть и администрация – мы сами напишем, мы сами наберем, сами сверстаем. Нам нужна только лишь помощь в бумаге и в полиграфических каких-то делах. Это стоит не так дорого. Поможете? Спасибо. Нет? Ну что ж, на ну нет, сюда нет. Мы не привыкли жаловаться на это. По крайней мере, сегодня нужно будет вспомнить о тех, кто выполнил свой долг. Тогда патриотизм был всеобщим. Никто не задумывался над тем, что да, у пережили многое, переживают и сегодня. У них сегодня нет здоровья, они требуют определенной поддержки. Может быть, сегодня вспомним о них и в этой книге напишем и вспомним тех, кто ушел из жизни. Как говорится, вечная слава павшим и спасибо живым. Дай Бог здоровья им и всем нам. Спасибо.